Всю последнюю неделю мы сидели с дочкой на больничном, поэтому немного домашнего контента. Нам прописали обильное питье, и что мы только не пили за эту неделю. Я варила компот, заваривала травяные чаи, мы пили чай с малиной, куриные бульончики. В общем, много полезных напитков мы пили, но кашель так и не проходил. Сегодня мы записались на очередной прием к врачу, и нас должны были отправить на рентген. И какое же было счастье, когда нам врач сказала, что на рентген можно не идти, динамика положительная, и гриппов у ребенка уже почти нет. Довольные мы пошли в столовую обедать и поехали немножко погулять. Всем отличного настроения и не болейте, друзья!